Сначала я хотел бы сказать пару слов о моем произведении. Это, безусловно, самый большой шаг в области поэзии на этом острове. Я писал его очень долго, в течение целого дня. Особенно там хороши некоторые рифмы, обратите внимание. И эта поэма я посвящаю своему другу, который, к сожалению, нас не покинул, а остался здесь. Но, тем не менее, стихи удались. Название простое и поэтичное. Роме. Спасибо, Роман, что ты есть, что был, что вообще существуешь. Тебя не забудем мы никогда, ни сразу, ни до и ни после. Один раз увидев пятки твои, открылась мне истина сразу. Ботинки зимою полезнее, чем тапки, надетые на голую ногу. Мне нравятся сцены твои из спектакля, они жгут сильнее напалма. Но лучшие роли твои из кино, тот карлик в очках удался на все 100. Ты едешь на родину, нас покидаешь. Пора мне заканчивать, я подвязался достаточно.